Останні події в Україні і передусім на Кримському півострові ми обговоримо з гостем нашої студії, військовим експертом Олексієм Арестовичем. Пане Олексій, доброго ранку. Доброго ранку. вас вітати на ранковій студії. Взаємно. Отже, українським військовим в Криму дозволили використовувати зброю. Але ж за військовим статутом вони не лише повинні були не скористатися, мали право, а й повинні були застосовувати у разі нападу на військові об'єкти. Що скажете? Это вот дилемма, в которую ми попали всі як страна, и надо очень чітка расставить точки на дим. кажется. Первое. Что мы знаем? Что генеральный штаб и министр обороны утверждают, что был отдан приказ о разрешении применять оружие. Так. Значит, украинские войны утверждают, что ничего такого не было, и командующий ВМСУ в частности Гайдук заявляет о том, что только по его личному приказу они на него ссылаются. Значит, это в принципе неправильная постановка вопроса, а вы ставите его правильно. Почему? Потому что нет такого разрешения применять оружие в армии. В армии так не разрешите. В армии разрешите это разрешите войти в комнату и все. Это единственный вариант. Разрешите обратиться. Так. В армии отдаются боевые приказы и распоряжения. 一。<noise> определяются средствами, которыми их можно выполнять. То есть распоряжение или боевой приказ должен был бы звучать так, что я приказываю любой ценой удерживать объекты воинские, территории воинских частей, объекты и так далее, и так далее, и так далее, в случае необходимости применять оружие. Вот так вот может звучать. Приказ да. может звучать такой, вы немедленно выходите из Крыма, бросать все и так далее, и так далее, при прорыве применять оружие. Либо держаться до последнего, оружие не применять ни в коем случае. Но должна быть поставлена задача. Задачи поставлено не было. И это очевидно, что в словах и неоковырных оговорках министра обороны, так. Что заканчивать оговорками крымских военных. Тут все хороши на самом деле. Устав гарнизонной корольной службы предполагает, при нападении на объект часовой не имеет права, а обязан применить оружие. Это его конституционный и воинский долг. Если он не применяет, он становится военным преступником. Правда, это определяет суд, но он, скажем так, близок, близок, близок к этому состоянию. И теперь вот эту вот чашу позора, которую мы пьем все, по поводу Крыма, она имеет объективный и субъективный фактор. Объективный фактор это то, что люди, 60% контрактников, которые служат в этих частях, они да. крымчане. Им не хочется этим заниматься. У них там живут семьи, они родом из Крыма. И вот это, применять это все оружие, потом не, не берешься хлопот. Три недели мы держались, держались, ну а потом вот как бы сдались. Да? А вот российские вояки захопливают у заручники украинских Но... офицеров. Я гадаю, почему нет жесткой реакции официального Киева? И что следует вообще делать в таких случаях? Значит, что такое хороший военный? Хороший военный, это который без всяких приказов из Киева может сам где налично принимать решения да. в тяжелой обстановке и их осуществлять. Я закончил военное училище в 1998 году. Нас воспитывали еще офицеры старой школы, афганцы и так далее. После меня был еще один курс приличный. Офицеры давали, мое училище, детская институция сухопутных войск, давала весь офицерский состав сухопутных войск, все комбаты, Сейчас украинская так. армия ⁇ это мои однокурсники, плюс-минус. Как бы. И нас воспитывали как офицеров, людей, которые в сложной обстановке, как командиров, могут принимать решения сами, не ориентируясь на приказ угу. и так далее. После этого армию последовательно развращали. 15 лет из них делали исполнителей, даже из офицеров, которые с оглядкой на телефон, на приказ командования осторожно принимают решения. Армию последовательно выводили из строя как силу, которая способна обеспечить э, баланс сил или перевес одной из сторон в, во внутриполитической борьбе и во внешней политической борьбе. То, что происходило при Януковиче, это вообще по слив и позор. Ее сознательно разбирали на запчасти, эту армию. И у нас воспитано поколение людей, которые не могут принимать решения. Они давно утратили эту способность. Это не очень качественная военная. Вот посмотрим на десантников. Да? 95-я бригада, 25. Там традиционно дух элитных войск, там ребята мои, мои однокурсники, комбаты. И как бы десантники 25-й бригады это единственное, кому не остановили под Луганском. Они как захотели, так и проехали. А десантники 91-й бригады выехали из Крыма с развернутыми знаменами, оружием и техникой, потому что их научили принимать решения, проявлять волю, в том числе и волю к смерти, если уж на то пошло. Потому что военный это человек, сколько бы ему не платили, или платили не вообще, ты дал присягу, ты обязан умереть но выполнить задачу любой ценой. Крымские военные не смогли этого сделать. Ну, гаразд. Как вы гадаете, какая тут подальше доля военных объектов Украины в Крыму, ну, за частности, кораблей Мы все, Черноморского, мы все украинского флота? все потеряем. Мы должны выбить эту чашу позора до дна для того, чтобы найти силы, для того, чтобы бороться дальше. Иншу вариант. Но мы не сможем ничего сделать. Есть закон четырех поколений революции. Как бы первое, второе, третье, четвертое. Первое это те, кто сделает революцию, второе это те, кто на их крови да. быстро да. приходит к власти. да, И они должны доказать свою нищету и неспроможность. Обычно всегда на втором этапе военная агрессия, неспособность управлять страной, политический, экономический кризис. Вспомним Францию, вспомним Советскую Россию, да. 17-й год, 1789-й, всегда тут алчные соседи расхватывают куски. Я вообще удивлен, что на Украину навалилась только Россия. Могли бы еще парочка стран привести. Путин готовый до вины на материковой части. Да. Да, готов, и более того, вероятность растет с каждым днем. Они, понимаете, в чем россияне, в чем проблема россиян, как и украинцев? Борются четыре проекта на территории Украины, такие глобальные, да? Первый проект это российский. Что такое российский проект? Российский проект это слабая федеративная Украина с двумя языками, которая не вступает ни в НАТО, ни в ЕС, и работает исправно на российский ВПК. Советский проект это заберем всю Россию. Хохлов придумал австрийский генеральный штаб, ничего такого нет. Россия вперед, давай, должен быть Советский Союз. У них противоречия и в руководстве, и между собой, и они на самом деле до конца не определились. Их политика, какой бы агрессивной, она ни казалась, эффективной, она реактивна в отношении Украины. Она определяется теми шагами, которые предпринимает Киев внешнеполитическим и внутриполитическим. А на Украине, в свою очередь, в Украине борются тоже два проекта: европейский это очень мягкий, очень толерантный проект, который представляет Яценюк, Турчинов и да. Давайте простим олигархов. Давайте давайте не будем сильно наказывать Берку и МВД. Они же уже может исправиться, может, они хорошие ребята. И вообще не было бы войны. А так какие девушки, их вариантов? И а есть еще один, националистический, так называемый, да, проект, который говорит, что вот Ирина Фарион, все отнимем, все арестуем, язык запретим и так далее, и так далее. Все четыре провальные. Все четыре проекта, это проекты 20-го, 19-го столетия. Там логика, история такова. Но россияне закусили у дела. И они, там не сильно умное руководство, там не самые лучшие военные, поверьте, они 20 лет не могут утихомирить Чечню, которая размером с половиной Киевской области. Они очень плохо отвоевали в Грузии, чтобы там не говорили на самом деле, и так далее. Конечно, перевооружение, конечно, нам показывают эту картинку, скопированную с, Америка, с американской армией, но поймите, сам факт, что они все копируют, военные копируют американцев, Аксенов и Константинов копируют Ясенюка и Парубия в их риторике. Какие же выходы? Сейчас за если хочется... Выход покупать? очень простой. Нам надо последовательно делать то же самое, что мы делали на Майдане. Народу надо собираться, так. заниматься низовой самоорганизацией, постоянно оказывать давление на власть придержащих в пользу того, чтобы они принимали правильные решения. В том числе это давление на Европу, давление на Запад и давление на Россию. Разумело. Выход в низовой самоорганизацию. Разумеется. Алексей, на да. жаль, час завершился. Мы сейчас утром на вашей студии. Дякую вам за эту Большое спасибо.